Это опять я. Итак, мы зашли здесь в такую небольшую посадочку. Опять же, хорошо ли будет видно, не знаю. Места это моего детства, все я знаю. Вот даже могу поделиться своими впечатлениями такие, то что иду вот по этому месту, да, и вспоминаю, как когда-то бегал здесь совсем маленький. Много грибов, кстати, в этих лесах. Ягод, грибов. Раньше очень часто ходил за грибами, за ягодами сюда. Вот, а также ходил купаться. Здесь пруд очень хороший у нас. Рыбки много. Сейчас нет, конечно, пересыхает он. Вот, идем дальше.